А я благодарю вас за просмотр этого ролика и до встречи в следующем видео. Ё-моё. Переносимся в конец XVIII века. Европейские мореплаватели все дальше и дальше исследуют воды в поисках новых земель, новых открытий, новых торговых путей. И вот они исследуют южную часть Тихого океана и попадают в диковинные земли. Они оказываются на территории современной Новой Зеландии. По прибытии мореплаватели встречают густые леса, диковинные растения, а животные, они вообще таких никогда не видели. И ночью, когда жизнь замирает, начинают издаваться какие-то странные непонятные звуки. То из-под корней деревьев, то из дупла, то еще откуда-то. И это вовсе не зверь. По земле ходит самая настоящая птица. Но эта птица ведет себя очень необычным образом. Она не летает, она ходит по земле, разгребает лапками траву, что-то вынюхивает. Оказалось, что это была птичка киви, которая обитает только в Новой Зеландии и больше нигде. А вынюхивала птичка киви землю в поисках пищи. У нее удивительное строение тела, у нее такой длинный и тонкий нос, и ноздри расположены на самом кончике этого носа. Ни у какой другой птицы такого просто нет. И, по-моему, мы сможем найти больше подтверждений, что эта птица похожа на млекопитающее, чем на птицу. Во-первых, перья похожи больше на шерсть животного, чем на перья птицы. Плюс ученые проводили эксперимент. Они прятали еду, и птичка киви находила еду быстрее многих млекопитающих. Птичка киви повадками своими настолько сильно отличалась от других птиц, что один знаменитый зоолог даже сравнил их с млекопитающими. Да чего уж там говорить, даже про само строение тела. У них температура тела 38 градусов средняя. Это на 2 градуса ниже, чем у большинства других птиц, но это ближе к млекопитающим. Хотя киви считается птичкой, но крылья у нее совсем не развиты, и летать она не может. Хвоста у нее нет. И несмотря на все это, у нее осталась одна очень забавная привычка. Когда она отдыхает, она кладет голову как бы под крыло, которого вроде как будто бы и нет. Киви ведет исключительно сумеречный и ночной образ жизни. Днем его увидеть просто нереально. Нет, конечно, он может покинуть свое гнездо, если возникает какая-то чрезвычайная ситуация, например, опасность. А в целом он пережидает днем у себя в гнездышке, а ночью выходит в поисках пищи. Киви – животное достаточно территориальное, и самец киви ночью выходит обходить свою территорию и в случае чего готов ее защищать. И в целом птички киви чаще всего образуют пару на всю жизнь. Занимательный факт, что сформировавшееся яйцо насиживает именно самец киви. Он, конечно, может его покинуть, но буквально на 2-3 часа, чтобы перекусить. И за редкими исключениями ему может помочь самочка. Зрение у киви очень слабое, поэтому он полагается на свое обоняние и на слух. А лакомиться он любит различными насекомыми, моллюсками, земляными червями, иногда опавшими ягодами. У киви есть одна необычная особенность. Его перья издают очень специфический запах. По некоторым источникам он напоминает грибной. И если раньше в Новой Зеландии хищников особо-то не было, то киви было окей. Он уже привык к обстановке и доверял всему происходящему. Но с приходом людей стали появляться собаки, кошки, крысы, и эти хищники стали с легкостью выслеживать птиц киви. Популяция птиц стала резко сокращаться, и дошло до того, что в какой-то момент они вообще оказались на грани вымирания. И государству пришлось предпринимать какие-то меры. По одной из проводимых программ некоторую часть птенцов киви после рождения забирают и возвращают через полгода уже в окрепшем виде.
И, наверное, вы, как и я, могли подумать, а как бы вот их заберут, а что толку-то? Ну, то есть они же должны всему научиться, как они смогут постоять за себя. Но оказалось, что у киви все, что они умеют, то есть рыть землю, прятаться, все это буквально сшито в их генетике. То есть птенец, когда рождается, он уже каким-то образом, у него это встроено внутри, знает, как искать себе пищу, знает, как обустроить норку, и поэтому такая мера, она очень эффективна. Дело в том, что птицы киви 90% страдают именно в первые полгода жизни, потому что именно в этот период они для хищников особенно уязвимы. Поэтому птичку, когда она рождается, забирают, она первые полгода жизни растет в безопасной обстановке, и причем создаются все максимально приближенные условия к дикой среде. То есть с птицей практически не взаимодействуют люди, они ни в коем случае не кормят птицу с рук. То есть птица по факту имеет все то же самое, что она имела бы в дикой природе. За одним исключением, она изолирована от хищников. Так проходят первые полгода жизни киви, и птичку выпускают обратно на волю. Она становится уже окрепшей, более крупной и не такой легкой добычей хищников. К счастью, это и многие другие программы сработали, и популяция киви благополучно возрастает. Справедливости ради стоит отметить, что сами по себе киви крайне выносливые птицы, они очень легко приспосабливаются к самым суровым изменениям в окружающей среде, и их средняя продолжительность жизни может достигать аж 50, даже 60 иногда лет. И киви на самом деле это не просто редкая птичка, это настоящий символ жителей Новой Зеландии, потому что они себя даже так и называют киви, а знаменитый фрукт, который нам всем известен, он получил название именно из-за сходства с телом этой необычной птицы. Каждое животное по-своему уникально, и птица киви не исключение. Со своей доверчивостью и невероятной выносливостью она остается символом и гордостью Новой Зеландии. А я благодарю вас за просмотр этого ролика и до встречи в следующем видео. Ё-моё. Каждое животное уникальное, и птичка киви не исключение. Со всей своей выносливостью и где-то доверчивостью она остается настоящим символом и гордостью жителей Новой Зеландии. А я благодарю вас за просмотр и до встречи в следующем ролике.